Всем привет, ребята! И сегодня я расскажу новую историю, которую я узнала от своего знакомого по имени Женя. Получается, это случилось с ним все просто вот на этих летних каникулах, когда Женя только приехал в деревню к своей бабушке. Получается, эта деревня, там всего живут человек где-то 100-200, то есть, в принципе, все друг друга знают. И люди там чужие, понятное дело, появляются, но только когда проходят там мимо куда-то там в лес, еще куда-то. То есть, в целом, опять же, всегда на улицах лица одни и те же. Всегда днем все двери во всех домах открыты, то есть никто ничего не боится. Опять же, как обычно во всех деревнях, там рядом лес, озеро, поле. Короче, максимально такая, можно сказать, природная местность. И вот за все 18 лет, сколько Женя ездил в эту деревню к бабушке, там никогда вообще ничего не происходило. Так вот, и вот в начале июня, когда Женя после прогулки, как обычно, лег спать ночью, опять же, вместе со своей бабушкой, бабушка была в другой комнате, Женя в своей, он спокойно спал, все было прекрасно, и тут посреди ночи он слышит стук в окно через сон. То есть, опять же, сначала он даже не понял, что это. Потом он открывает глаза, там такая кроватка около этого окна. Вот, он встает с нее, смотрит и видит, что в окно кто-то стучится. Он подходит и видит с удивлением своего соседа. Хоть, опять же, было очень темно, но все-таки фонари на улице были. И как раз вот из-за света, очень тусклого света фонарей, Женя увидел, что за окном стоит его сосед. Этот сосед был, его звали дядя Витя, ему где-то было лет 50, и он, как часто это опять же бывает в деревнях, немножко злоупотреблял алкоголем. Но это был такой добродушный местный алкаш, то есть как-то так его можно назвать. В принципе, он был абсолютно адекватный, за ним никогда ничего странного не было, и при этом он работал где-то там на заводе, то есть постоянно ездил на автобусе на этот завод, который находился не так далеко от их деревни. И вот почему-то посреди ночи этот дядя Витя стучится в окно. А Женя подходит к окну, начинает его открывать, но так получилось, что оконная рама, она заклинила. И он этому дяде Вите продолжает вот так вот стучать. И в итоге Женя, дядя Витя показывает, что сейчас, типа, все, выйду сейчас через дверь, через главную, типа, все, перестань стучать, сейчас я выйду через дверь, и ты мне скажешь, как бы, что хочешь. Это он все показывает жестами, потому что, опять же, слышно через окно очень плохо. И вот он встает, опять же, кромешная темнота, потому что ночь. Он встает, достает фонарик и вот так вот аккуратненько выходит из комнаты, там проходит в доме, открывает дверь на улицу, выходит и заворачивает за угол, как раз где должен стоять дядя Женя. Ой, дядя Женя, дядя Витя. Но когда он заворачивает за угол, дяди Вити уже там нет. Женя немного удивляется, он не понимает, куда он пропал, потому что, в принципе, пока что он выходил, там прошло, ну сколько, минуты, 2 минуты, может быть. Ну, короче, по факту очень мало времени, а тут его уже нет. Он начинает довольно-таки громко кричать, типа, дядя Вить, вы где? Что вы хотели? Но дяди Вити нигде нет. Хотя, опять же, вокруг их участка довольно такой приличный забор, а калитка вообще находится в другой стороне. То есть, в принципе, если бы он пошел бы к калитке, его бы Женя бы точно увидел. В итоге Женя обходит дом, дяди Вити нигде нет, он ничего не понимает, но думает, ладно, плевать, и идет обратно спать. То есть вообще пофиг на эту ситуацию. И вот затем наступает следующий день, и Женя зовет своего друга Олега пойти гулять. То есть про эту ситуацию он вообще уже забыл. Так вот, ребята выходят из дома, идут по дорожке, и тут они проходят дом вот этого вот дяди Вити, который стучался ночью в окно. И они думают, ой, вернее, Женя думает, типа, зайду-ка я сейчас к нему домой, спрошу вообще, что он хотел. Как раз вот дом рядом. Олег говорит, хорошо, давай я тебя жду около дома. И в итоге Женя заходит в дом, сначала стучит, но на стук никто не отвечает, и в итоге он просто открывает дверь в дом, и как только он заходит туда, он начинает кричать, типа, дядя Вить, вы здесь? Но, опять же, никто не отвечает. И, в принципе, могла быть такая ситуация, что дядя Витя просто ушел из дома, оставив дверь открытой. Потому что, опять же, такой немножечко алкаш. Так вот. И Женя решает
Он кричит, опять же, никто не отвечает. Он решает проверить вообще, обойти весь дом и попробовать его поискать. Он заходит и начинает просто вот ходить по комнатам. Заходит вообще в каждую комнату, но, опять же, никого нет. И вот первое вообще какое-то страшное явление, хотя это, я не знаю, как это назвать, короче, первое такое стремноватое чувство появляется уже именно в этот момент. Потому что он ходит по дому, дом довольно-таки большой, при этом там очень холодно, несмотря на жару. Но это как бы ладно, бывает такое часто в домах, типа нормальное. Но тут как-то очень сильно холодно. Но уже не начинается ощущение, что за ним как будто бы кто-то следит. Он в итоге проходит дальше по дому, понимает, что дома никого нет, и выходит. Олег спрашивает, ну что, типа, поговорил с ним, что он от тебя хотел? Женя говорит, да не было там никого дома. И тут Олег вот так вот на него смотрит и говорит, в смысле не было? Я видел, как он стоит около окна. Женя, разумеется, спрашивает, в какой комнате. Олег объясняет, около какого окна. Ну, то есть окно там было прям рядом с входной дверью. Но Женя говорит, типа, блин, это окно находится рядом с входной дверью в этой вот гостинице, да, ну, как бы в этом главном помещении. И если бы он там был, я бы его точно видел. В итоге ребята не понимают ничего, они снова заходят в дом. Там никого нет, они убеждаются. В итоге Олег просто шокирован, и он такой говорит, ну, скорее всего, показалось. Хотя Женя прекрасно видит, что Олег полностью уверен, что как бы он точно это видел, и он максимально сейчас вообще в шоке. Но, опять же, им ничего другого не остается, как просто пойти дальше гулять в лес. Так вот, в лесу они гуляют, потом возвращаются домой, снова наступает ночь, Женя засыпает, и снова повторяется эта ситуация. То есть снова Женя посреди ночи слышит, как к нему в окно кто-то стучится. В итоге Женя выходит, снова опять, потому что он понимает, он это окно не откроет. Вернее, он уже не выходит, он уже выбегает, чтобы быстрее увидеть этого дядю Витю. Но снова никого нет. Единственное, в этот раз, когда Женя выбежал на улицу, пошел к тому месту, где находилось окно, неожиданно он слышит скрип двери. А именно, как будто бы входная дверь в дом просто сейчас открылась. Хотя, опять же, бабушка спит, а от ветра эта дверь никогда не открывается. То есть она открывается только когда ее открывает человек. Вот, потому что реально она очень тяжелая. Типа, никакой ветер ее не сможет сдвинуть с места. То есть как будто бы вот Женя вышел сейчас из дома, обошел дом, только начал его обходить, и в дом кто-то зашел, когда он отошел от входа. Короче, надеюсь, я понятно объяснила. Женя бежит назад, он открывает дом, там никого нет, он быстро все обходит, включая комнату бабушки, все нормально, бабушка на месте. Он вообще не в шоке, он ничего не понимает, и как бы на этом все. Понятное дело, он еще погулял на улице, он еще посмотрел вообще в каждую комнату, но абсолютно никого нет. И что хотел этот дядя Витя, тоже вообще непонятно. Опять же, до этого дядя Витя ночью всегда спал, или бухал, но он никогда не приходил вот так вот под окно. И в итоге что происходит дальше? На следующий день в их деревне раздается слух, потом этот слух оказывается правдой, что в лесу не так далеко от их деревни нашли труп. При этом труп не просто труп, который, я не знаю, человек, который умер, погиб своей смертью, вернее. Не это. То, что человек, как будто бы его кто-то убил, при этом, как все это описывалось, а потом это опять же подтвердили даже полицейские, что тело было реально максимально обезображенное, его было, легко узнать, но реально как будто над ним издевались, как будто ему, я не знаю, все ломали. Просто жесть. Опять же, в их деревне такой первый раз. И потом оказывается, что этот вот мертвый человек, которого нашли в лесу, это оказался дядя Витя. Но самое страшное не это. Как бы у всех могут быть какие-то враги, со всеми может такое произойти, но в чем прикол? Что полицейские, опять же, потом абсолютно официально, потому что Женя ходил в полицию, его вызвали в полицию, чтобы он давал показания по поводу всех вот этих вот ситуаций. Что, получается, произошло? Что убили этого дядю Витю по экспертизе 5 дней назад, но никак не позже. Вся вот эта ситуация произошла
последние несколько дней. То есть сначала первую ночь он пришел к нему, постучал в окно. Потом вот эта ситуация, когда они зашли к нему в дом, и Олег видел, что он там был через окошко, что он реально стоял просто около окошка, смотрел на улицу, а в этот момент Женя его искал по комнатам, ходил, постоянно проходил через вот эту вот главную гостиную, которая была у входа, ну, потому что она как бы соединяла все комнаты, и там никого не было. Хотя Олег был полностью уверен, что это точно именно он. И затем второй раз он стучит в окно. То есть, по сути, с первого стука, с первого раза, когда он постучал в окно, уже прошло 3 дня, как он был мертвый. Короче, как-то так. В итоге до сих пор, что случилось, так и неизвестно. То есть убийцу его не нашли. Как он мог приходить, стучать в окно Жени, тоже никто не знает, никто не понял. Понятное дело, полицейские, скорее всего, ему просто не поверили. Подумали, что он либо врет, либо перепутал. Вот. Ну, наверное, может быть, и поверили. И, короче, после этого уже в этой деревне реально все начали очень сильно опасаться, постоянно закрывать на ночь двери, на ночь окна. И самое интересное, что Женя, вот сейчас я в июле это рассказываю, всю эту историю, в середине июля, самое интересное, что Женя до сих пор находится в этой деревне. И вот как бы, может быть, хотя, опять же, после этого ничего больше не было, может быть, что-то произойдет еще.